Телевизор смотрите? Да, вот 2 часа включаем и утром включаем. То есть электричество в 2 часа появится? Да, дня. И до скольки? До 12 ночи. А по телевизору что смотрите? Какие каналы? Все смотрим, Путина смотрим. Путина? И как Путин вам? Путин. Так пенсию дает. Вовремя вроде. Если заболеешь, так у нас кладбище рядом. 3 сосны угодим.